Владимир Дубовка. Дорогая, коханная, читая верш Книжон Анастасии Васильевны. Дорогая, коханная, золотая, ти ты чуешь, як тяжко мне? Може, косы твои расплетаюць там далеко, далеко здесь. Не могу рассказать я про то, что ля сердце и у сердца моим. Я не знаю давно супокою, а ти варто кого молить. У отчаи сузденным стискаю, а щаперу уж руками чало. Твоя постась мокливая такая, быцем в устный протяу замок. Як листы вераснёвые, у прочки разлетаются думки мои. Только зданий поникливо крочить, коли стенка венец, коля трёв. Вышчараются хижи со шчылин, кнутся думки мои наталать. Что зрабили мы им, девчина? И чему гэты крик не твоя? Золотая, коханная, дорогая, одно знаю, иду и пойду, хай пекло ля воч мельгае, не супынить мою ходу.